На заре туманной юности я была критика. Я достаточно четко высказывала свою позицию, вот это нравится, не нравится, или актуально, не актуально. Ну нравится, не нравится, это не профессионально звучит, но тем не менее, все равно, по сути дела, наше мнение, оно всегда субъективно. Это резонирует, это не резонирует. Сейчас я пытаюсь никого не критиковать, вот, но в то же время не ставить диагнозов, не ставить вот этих вот конъюнктур. В конъюнктурных работах тоже может быть искра таланта. И я, я совершенно этого не отрицаю. Я говорю о том, что моя личная позиция, то, что я транслирую в свой круг, это все-таки вот эта вот искренность, это все-таки внутренняя мотивация, искусства, это все-таки свобода высказывания, вне зависимости от любых там внешних факторов. Почему вы перестали быть критиком? Почему я перестала быть критиком? Я поняла, что критиковать может каждый, а вот генерировать что-то это значительно сложнее. Мне стало интересно что-то делать. Вот. Ну, опять же, может, это преувеличение каждый не может. Вот, талантливых критиков их не так много. Хотя я человек слова, да. Вот я написала в последнее время вот эту свою книгу «Посмотри оптика», и я плавно переместилась в область аналитики искусства. Мне стали интересны какие-то тонкие вещи, и независимость от оценочных суждений, мне стали интересны эстетические суждения больше, чем оценочные какие-то. Критика отделима от аналитики? Думаю, да. да. Критика это узкий жанр, в котором вы должны четко расставить акценты это хорошо, это плохо, это актуально, это не актуально, это релевантно, это нерелевантно. Вот. То есть тут мы все равно делим по каким-то критериям на хорошо своим или <чужим>, чужим, внешним. Но такой раздел всегда существует. А мне интересны действительно немножко другие вещи, которые связаны с. Вот с этим внутренним источником искусства, который есть э, э, в каждом из вы выбрали безопасный путь высказывания, да, и не только вы. Вообще критики у нас в стране нет как таковой, ну, да, с, с допустим. Этим я да. тоже согласна. Она, она вообще в дефиците как, собственно, жанр высказывания. Она как-то постепенно сходит на нет. Может потому что художественная среда становится там все более рыночной, подверженная там каким-то каким-то факторам. Вот и критику -то тоже... а это нет, но тем не менее вот, я не могу за исключением каких-то топовых имен сказать, что вот, это та критика, которую я читаю. Я по-прежнему могу читать Юзен Зонтов и, и там, в плане критики Бориса Гройса. И, и считаю вот эта критика.